Давайте будем честными, измена не появляется на пустом месте. Это подобно медленному протеканию крыши. Вы не замечаете этого, пока весь чертов потолок не обрушится. Но есть кое-что, что никто вам не скажет. Женщина, которая изменяет, никогда не делает это, не оставляя следов. Это никогда не бывает тихо. Это никогда не бывает чисто. Это никогда не происходит без трещин. В основе проблемы в том, что большинство мужчин игнорируют эти трещины. Они думают, что она просто занята, она просто устала, ей просто нужно пространство. Но за этим оправданием скрывается мужчина, который чувствует, что что-то не так. Он просто пока не имеет сил сказать это вслух. Если вы когда-либо ощущали этот удар в живот, этот тихий страх, что что-то не так, это для вас. Потому что, когда женщина изменяет, она всегда оставляет следы в грязи. И сегодня мы отследим каждого из них. Давайте начнем. Признак первый. Ее внимание меняется, и она делает вид, что этого не происходит. Вам не нужно быть доктором наук в психологии, чтобы это ощутить. Атмосфера меняется. В один день она теплая, заинтересованная, вовлеченная. На следующий день вы разговариваете как с незнакомкой, у которой на вашем месте лишь ее лицо. Она перестает спрашивать про ваш день. Она больше не смеется над вашими историями. Черт возьми, она забывает вещи, которые раньше помнила, без усилий. И когда вы поднимаете этот вопрос, она ответит вам: «Ты слишком много думаешь». «Я просто устала». Ты становишься неуверенным. Но вот правда, брат, женщины не отдаляются случайно. Они отдаляются, когда их эмоциональные инвестиции перемещаются в другое место. Будь то другой мужчина, мечта или просто идея escaped. Фокус больше не на вас. И это первая настоящая трещина, но на этом не останавливается. Признак второй. Она начинает прятать мелочь. Измена не начинается в спальне, она начинается в тишине. Раньше она рассказывала вам о своих коллегах. Теперь она говорит, что у нее был длинный день, но не уточняет, почему. Раньше она оставляла телефон на столе, теперь он лежит экраном вниз или прикреплен к ее руке, как будто в нем находятся государственные тайны. Раньше она публиковала вас, упоминала, хвасталась вами. Теперь кажется, что у нее в сети статус «свободно». И опять же, если вы спрашиваете, то вы ревнивый, контролирующий, токсичный. Но что на самом деле происходит? Она делит свою жизнь на две части. Версия себя, которая с вами, и версия, которая начинает уходить от вас. Изменяющая женщина становится магом. Одной рукой отвлекает, другой обманывает. И если вы думаете, что вы сошли с ума, это потому, что она овладела искусством эмоционального газлайтинга. Но глубоко внутри вы знаете, вы всегда знаете, признак третий. Интимность исчезает или изменяется. Одним из самых громких сигналов является то, что происходит в спальне или не происходит. Она может вдруг стать холодной, невостребованной, удаленной, как будто прикосновение к вам требует усилий, или же она становится слишком заинтересованной. Новые движения, другая энергия, голод, которого раньше не было. Вот в чем поворот. Оба варианта являются признаками, потому что когда женщина изменяет, она не просто делится своим телом, она перенаправляет свою интимную ценность. И эта ценность либо исчерпывается с вами, либо усиливается как прикрытие. Секс становится либо рутинной работой, либо представлением, либо способом очистки совести, но редко он становится истинным, и вы почувствуете это не во время самого акта, а впоследствии. В пустоте, как будто она уже ушла, как будто вы целуетесь с кем-то через стеклянную стену. Это не любовь, это следы предательства. Признак четвертый. Она начинает ссоры, которые не имеют смысла. Когда вы замечаете, что ссоры начинаются из ниоткуда, вы забыли ответить на сообщение, когда ехали. Теперь она ведет себя, как будто вы предали родину. Вы оставили тарелку в раковине. Теперь вы никогда не слушаете, и она чувствует себя невидимой. Брат, дело не в тарелке.
Это эмоциональное смещение. И это один из самых больших признаков человека, который внутренне в конфликте. Она сердита, но дело не в вас. Дело в вине, которую она пытается подавить. Видите ли, женщина, которая изменяет, часто создает эмоциональное расстояние, начиная с ссоры. Почему? Потому что вина — это некомфортно. Быть злодеем в своей истории — такое неудобное положение. Поэтому она меняет сценарий. И изображает вас как плохого парня. Это самооправдание. Если вы вдруг стали холодными, далекими или слишком обременительными, тогда она считает себя имеющей право посмотреть в другую сторону. Это уже не измена. Это механизм выживания. Это не предательство. Это поиск себя. И вдруг вы становитесь причиной, по которой ей пришлось уйти, это газлайтинг, завернутый в ложное единство. Но не поддавайтесь на уловку. Вы не спорите с тем, кто уже наполовину за дверью. Вы наблюдаете и выбираете мир вместо хаоса. Признак 5. Ее планы на будущее больше не включают вас. Это больше всего ранит, потому что это тонко, это тихо и подкрадывается как туман. В один день она говорит о отпусках с вами, на следующий просто «я хочу путешествовать когда-нибудь». Раньше она говорила, когда мы снимем жилье вместе. Теперь же это я думала о переезде. Она говорит о росте, но никогда не упоминает вас. Ей нужно пространство, но она никогда не просит вас присоединиться к ее исцелению. Она представляет будущее, но ваше имя больше не в титрах. И опять же, когда вы поднимаете это, она скажет, что вы слишком много здесь вычитываете. Мне нужно разобраться, почему ты так усерден. Но за словами скрывается реальность, которую игнорирует большинство мужчин. Она уже планирует свой уход. Она отделяется эмоционально, прежде чем отделиться физически. Поэтому вы ощущаете себя призраком в своих собственных отношениях. Поэтому ее взгляд проходит сквозь вас. Поэтому ваша любовь кажется зависшей в лимбо. Она уже ушла в своей голове. Вы просто догоняете ее в этом осознании. Но не умаляйте, не делайте уступок, потому что если ей пришлось потерять себя, чтобы найти себя, она никогда не была вашей. Измена — это не случайный акт. Это процесс женщина не изменяет в тот момент, когда касается другого мужчины. Она изменяет в тот момент, когда отключается от вас эмоционально и отказывается подключиться снова. Признаки всегда налицо, но вы должны быть достаточно смелыми, чтобы увидеть их, и достаточно сильными, чтобы уйти, когда увидите. Потому что вот суровая правда. Если вы разрешите кому-то пересечь ваши границы один раз, вы научили их, что это можно сделать снова. Оставайтесь настороже, оставайтесь на земле. И помните, настоящий мужчина никогда не умоляет остаться в пространстве, из которого его уже эмоционально выселяют. Напишите ясность, если вы чувствуете это в своей душе. Если вы устали от догадок, чрезмерных размышлений и сомнений в своем чутком внутреннем чувстве, подписывайтесь, потому что здесь мы обостряем разум, а не гоняемся за тенями. М.